할렐루야. Здравствуйте, дорогие верующие. 오늘도 주일 예배 하나님께 드릴 수 있도록 해주심에 먼저 감사드립니다. Прежде всего, хотел бы поблагодарить Бога, который позволил нам сегодня принести Ему служение. 이 시간 우리만 모인 것이 아니라 또 하나님도 함께 하시고 또 천사들도 영으로 함께 할 줄 믿습니다. Я верю, что на этом месте мы не одни, но с нами пребывает Бог и Его ангелы. 또 하나님께서 먼저 우리의 찬양과 기도를 기쁘게 받으신 줄 믿습니다. А также верю, что Бог с радостью принял наше восхваление и наши молитвы. 예, 오늘도 역시 또 여러 나라에서 또 서로 다른 곳에서 온라인으로 지금 예배를 드리고 있습니다. Сегодня все верующие из разных стран, из разных городов приносят служение в онлайне. 네, 우리가 몸은 떨어져 있지만 우리의 마음은, 우리의 영은 함께 하는 줄 믿습니다. Несмотря на то, что тела наши находятся далеко друг от друга, я верю, что духом мы едины. 네, 우리 서로와 인사하겠습니다. 은혜 많이 받으세요 하고 인사하겠습니다. Давайте поприветствуем друг друга и скажем: получите много благодати. 네, 오늘도 하나님의 말씀 통해서 하나님을 만나고 하나님의 뜻을 깨닫는 시간 갖겠습니다. Сегодня у нас будет время, когда мы через Божье Слово встретимся с Богом и уразумеем Его волю. 네, 우리가 이 시간은 하나님 말씀을 알기 위해서, 듣기 위해서 모인 것이죠. Ради того, чтобы познать Бога, мы с вами и собрались на этом месте в это время, не так ли? 여러분 뭐 TV를 보거나 인터넷을 볼 때는 어떤 세상의 이야기, 또 내가 관심 있는 이야기를 보기 위함이죠. Дорогие верующие, когда вы смотрите телевизор или когда вы заходите в интернет, вы стараетесь найти информацию для себя, правильно? 그런 어떤 세상의 이야기나 나의 관심 있는 이야기를 보기 위해서는 굳이 이 시간 예배 시간에 참여할 필요는 없을 것입니다. То есть это вы делаете для того, чтобы знать, что происходит в миру. И если у вас такая цель, то сейчас на служении вам не нужно присутствовать, правильно? 이 시간에 하나님께 예배드리는 시간에 말씀을 얘기하지 않는다면 굳이 이 예배가 특별하게 우리가 생각할 필요도 없는 것이죠. Если на этом месте, на служении не передается Божье Слово, а говорится что-то мирское, то тогда нам не нужно находиться на этом месте. Правильно? 아멘. 그래서 오늘을 이제 성경을 통해서 이제 하나님을 알아볼 텐데요. 우리 미리 말씀드린 대로 요한복음 7장 오늘은 이제 볼 것입니다. Поэтому сегодня через Слово Библии мы встретимся с Богом, и, как было уже заранее, было объявление о том, что сегодня мы будем рассматривать Евангелие от Иоанна, 7 главу, с 1 по 24 стихи. 네. 여러분도 이제 성경 있으신 분은 성경 같이 보시고, 또 노트가 있으신 분은 또 중요한 건 필기도 하시고 이렇게 들으면 더 좋겠습니다. И, дорогие верующие, тоже смотрите в Библии, читайте вместе стихи. И также у кого есть тетрадь, записывайте основную информацию, основное содержание. Это тоже вам поможет. 자, 이 요한복음 7장에는 그때 당시에 예수님이 어떤 입장이었는가를, 어떤 상황이었는가를 알 수가 있는 그런 내용입니다. Если мы с вами рассмотрим Иоанна 7 главу, мы сможем с вами понять, разобраться, в какой ситуации, в какой позиции находился тогда Иисус. 오늘 이렇게 제목에 나오는 것처럼 예수님은 하나님의 아들로 이 땅에 오셨지만 사람들이 잘 믿지 않았습니다. Сегодня нашей темой проповеди будет люди, которые не поверили в Иисуса. То есть Иисус, Он пришел как Божий Сын на эту землю, но люди Его не приняли. 예수님과 늘 가까이에 있던 제자들 있잖아요. 제자들조차도 예수님을 잘 믿지 못하는 그런 상황이었습니다. Даже ученики, которые были приближены к Иисусу и которые находились всегда рядом с Ним, даже они не поверили до конца в Иисуса. 우리가 살고 있는 지금 이 시대에 우리가 예수님에 대해서 말하고 또 예수님을 믿는다고 하고 하는 이런 부분들이 크게 뭐 심각한 그런 문제는 아닙니다.
Сегодня мы с вами тоже как верующие люди можем говорить об Иисусе, да, верить в Него, и это не является какой-то большой проблемой, правильно? 네. 아멘. 그러나 2000년 전 그 예수님이 계신 그 당시에는 예수님이 나타났다는 사건 그 자체가 굉장히 큰 사건이었고 이제 그분을 믿는다라는 것은 굉장히 이제 어려운 일이었어요. Но 2000 лет назад появление Иисуса в Иудее это было очень огромной, большой, такой серьезной проблемой, поэтому тогда очень тяжело было поверить в Него. 음. 왜 그랬는지 그리고 어떤 일이 있었는지 이제 오늘 또 성경을 통해서 우리 한번 잘 보도록 하겠습니다. Но почему в итоге, почему это все произошло, сегодня через слово Библии мы с вами разберемся в этом. 그래서 성경을 볼 때는 첫째는 먼저는 그 성경의 내용이 언제 어디에서 있었던 내용인가 먼저 그 시대를 잘 알아야죠. И когда мы с вами читаем Библию, какое-то определенное содержание, мы всегда должны задумываться, когда было записано это слово и где происходили события. 그리고 이제 두 번째는 이 말씀이 지금 이 시대와는 무슨 상관이 있는지, 나와는 어떤 상관이 있는지를 이제 연결을 해서 깨달아야 되는 것입니다. А также, во-вторых, нужно соединить это содержание с нашим временем, то есть как это слово относится к нам, живущим в это время, и как оно относится непосредственно к нам самим. 네, 자, 1절 때 보시면 예수님께서 이제 갈릴리에 계시고 이제 유대에서 잘 다니지 아니하셨다 그러죠. 이유는 유대인들이 이제 예수님을 보면 죽이려고 했다는 겁니다. Если вы посмотрите в Иоанна 7 главе, в 1 стихе сказано, что Иисус, Он ходил по Галилее. То есть Он не ходил по Иудее, потому что иудеи пытались убить Его. 보세요. 자, 2000년 전만 해도 예수님에 대해서 사람들이 뭐 믿고 인정하고 이런 게 아니고 정말 보이면은 죽이려고 했던 그런 상황인 것을 지금 보니 알 수가 있죠. Смотрите, здесь мы видим, что 2000 лет назад иудеи, они каждый раз, когда они видели Иисуса, хотели Его убить. То есть не было людей, которые признавали Иисуса и верили в Него. 그렇기 때문에 예수님을 믿고 이제 따라다니는 것조차도 그 사람들도 굉장히 위험한 것입니다. Поэтому те люди, которые верили в Иисуса и следовали за Ним, они, можно сказать, находились в такой опасной ситуации. 자, 그래서 이제 그 예수님과 함께 있던 이제 그 사람들이 예수님한테 이제 말을 하게 되는 거예요. Поэтому люди, которые были в окружении Иисуса, они подходили к Нему и кое-что говорили. 당신이 하시는 일들을 이제 사람들이 다 볼 수 있도록 이렇게 막 알리라고 이렇게 얘기하는 겁니다. Что они говорили, что все, что делает Иисус, пускай Он не держит в тайне, а пусть показывает всем людям, что Он творит, что Он делает. 왜 이렇게 맨날 숨어 다니시고 도망 다니시냐라는 겁니다. То есть зачем всегда все скрывать в тайне и скрываться ото всех? Уж лучше это все явить людям на всеобщее обозрение. 자, 우리 2절부터 5절까지 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем со 2 по 5 стихи. Иоанна 7 глава, со 2 по 5 стихи, страница 109, Новый Завет. Приближался праздник иудейский, постановление кущей. Тогда братья его сказали ему: «Выйди отсюда и пойди в Иудею, чтобы и ученики твои видели дела, которые ты делаешь. Ибо никто не делает чего-либо в тайне и ищет сам быть известным. Если ты творишь такие дела, то яви себя миру, ибо и братья его не веровали в него». 아멘. 아멘. 예. 그러니까 이 말인 거죠. 하나님의 아들로 왔다고 하고 뭔가 세상에 이 하나님의 뜻을 알리러 왔다고 해놓고는 왜 이것을 나타내지 않느냐 이겁니다. То есть, другими словами, Иисус же постоянно говорил, что вот я Божий Сын и пришел явить Божьи дела. И тогда они обращались к Иисусу и говорили: ну раз ты пришел как Божий Сын, то тогда покажи это всем остальным людям. 근데 이것은
그 말을 하는 이제 가족들이라 할지라도 그리고 예수님과 가까이 있는 사람들이라 할지라도 예수님을 확실히 믿지 않았던 거예요. Но можно увидеть, что те люди, которые находились в окружении Иисуса, даже его семья, они не верили в Иисуса. 그래서 이제 이게 진짜 예수님을 믿어도 되나, 믿으면 안 되나 이제 의심이 되니까 저 세상 사람들한테 이제 막 나타났을 때 사람들이 인정을 하면 믿어주면 믿어도 되겠구나 이제 이런 생각을 한 게 아닐까 이제 그런 생각이 듭니다. Можно задуматься, наверняка они до последнего сомневались и думали, верить в него или не верить. И если бы он показал все эти дела Божьи другим людям, и люди бы его признали, то тогда бы они уже, отталкиваясь от этого, думали, верить или не верить все-таки. 여러분 우리들도 보면 이제 어떤 사람을 이렇게 딱 믿으려고 할 때는 그 사람이 주변에서 얼마나 인정을 받고 있는지, 그 사람을 알고 있는지 이런 걸 통해서 이제 우리가 판단할 때 있죠. И иногда даже у нас бывает такое, что мы анализируем человека и думаем, верить в него или нет по его окружению. То есть насколько много людей в его окружении, которые верят в него и которые признают его. То есть глядя на это, мы уже оцениваем и анализируем этого человека и думаем, верить уже или не верить в него. 뭐, 저 같은 경우는 물건 하나를 이제 살 때도 그 물건을 다른 사람들이 이제 사가지고 이게 좋은지 안 좋은지 이제 평가를 막 쓰잖아요. 리뷰라고 하죠. 이런 걸 다 쓴 걸 이제 확인해 보고, 이거 물건 괜찮구나 하고 이제 믿고 사는 경우들이 많거든요. И даже я сам, когда покупаю какую-то вещь, обычно я всегда захожу в отзывы и читаю комментарии тех людей, которые уже купили эту вещь, для того, чтобы убедиться, нужно ли мне покупать эту вещь или же нет. 자, 이때 이제 예수님이 하는 말씀이 뭐냐? 6절에 보니까 아직 나의 때는 되지 아니했다라는 겁니다. Но в 6 стихе что же говорит Иисус, что Он им отвечает, что пока еще мое время не настало. 그러니까 이 말은 이제 세상에 예수님이 막 나타날 때가 오기는 할 텐데 그때가 아직은 아니란 얘기입니다. То есть это о чем говорит, что наступит время, когда Он явит свои дела, но пока что еще не время. 그러면서 7절에 말씀하시기를 세상이 지금 예수님을 미워한다는 거예요. 왜냐하면 예수님이 세상에 대해서 막 악하다고 이렇게 막 심판을 하니까 그 세상이 예수님을 미워하는 거죠. И в 7 стихе Иисус говорит, что мир ненавидит меня. Почему? Потому что Иисус свидетельствует о нем, что дела его злы, поэтому мир ненавидит его. 이건 당연한 거죠. 여러분들한테 막 욕하고 너 잘못됐다 똑바로 해라 막 이렇게 막 뭐라고 하면 너무 좋아 난 너가 너무 좋아 널 가까이 하고 싶어 그렇게 하진 않죠. Но это понятное дело, да, потому что если вам тоже что-то будут говорить постоянно, в чем-то обвинять и осуждать, конечно, вам это не понравится, так ведь? 자, 그래서 이제 명절이 됐어요. 초막절. 이 명절에는 사람들이 많이 мо이잖아요. 그러니까 이제 예수님은 안 가고 이제 예수님과 가까이 있는 사람들한테만 이제 가라고 한 것입니다. И так как приближался праздник, иудейский праздник, праздник Кущи, в этот праздник собиралось очень много людей, но сам Иисус не пошел на него, а отправились его приближенные люди. 근데 이제 그 후에 예수님이 이제 비밀스럽게 몰래 이제 올라가신 거예요. Однако Иисус втайне все-таки пришел на этот праздник. 올라갔는데 이제 또 소문이 났겠죠. И когда он пришел на этот праздник, конечно же, начали распространяться слухи. 그래서 그 이수스 어딨냐고 사람들이 이제 막 이제 찾고 이제 다니면서 예수님을 찾게 된 겁니다. И все люди, весь народ начал искать Иисуса и спрашивать, где же он, где Иисус? 지금 이제 이 내용은 지금 10절에서 12절을 지금 말씀드린 겁니다. Об этом как раз говорится в 10 и в 11 стихах. 근데 이제 12절에 보니까 예수님에 대해서 아주 이제 좋아하는 사람도 있고, 저 사람은 미혹하는 사람이다. 이게 나쁜 사람이다라고 이렇게 부정적으로 말하는 사람도 있고, 이렇게 이제 막 나누어지는 거예요, 반반. 그죠? Если мы посмотрим 12 стих,
Здесь сказано, что было много разговоров об Иисусе в народе. То есть одни говорили, что он добр, имели какое-то хорошее о нем представление, а другие говорили, что нет, да, он обманывает, обольщает народ. 근데 이제 13절에 보면 그들도 자기들의 어떤 그 생각을 이렇게 자신 있게 얘기하지 못했어요. 왜냐하면 막 예수님 편에 들어서 막 예수님을 너무 믿으면 자기들도 잡혀가지고 죽을 수도 있으니까 두렵기도 했던 거죠. Но в 13 стихе сказано, что никто не говорил о нем открыто, явно, потому что все сомневались и до конца не могли выразить как бы свое мнение. 자, 이때 이제 14절에 보니까 이제 어떤 사건이 이제 생기게 되는 겁니다. И в 14 стихе кое-что происходит. 예수님이 이제 명절 때 성전에 딱 가셔가지고 이제 하나님 말씀을 가르친 거였어요. Когда Иисус пришел на праздник, он вошел в храм и стал там учить, проповедовать. 그때 이제 유대인들이 그 예수님의 모습을 보고 이제 깜짝 놀란 거예요. И когда иудеи увидели это, они очень сильно удивились. 자, 뭐 때문에 놀랐느냐? 아니, 저 사람은 배운 적이 없는데 어떻게 저렇게 말씀을 잘 전해내는 것이죠. То есть они были поражены. И от чего? От того, что Иисус, он передавал Божье Слово, и они задумывались о том, где же он учился, да, откуда он знает это Слово. 여기 이제 15절의 표현대로 보면 배우지를 않았는데 어떻게 글을 아는가? 그 사람들은 이해가 안 되는 거. 글을 배운 적이 없는 것 같은데 글을 아니까 이게 이해가 안 되는 것이죠. То есть в 15 стихе сказано, как он знает Писание, не учившись. То есть Иисус никогда не учился, тогда откуда он знает это все? 자, 그때 이제 예수님이 이제 대답하는 내용이 이제 16절부터 나옵니다. И что же отвечает Иисус? Об этом сказано в 16 стихе. 자, 우리 16절부터 19절까지 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем с 16 по 19 стихи. 16 по 19 стихи. Иисус, отвечая им, сказал: «Мое учение не мое, но пославшего меня. Кто хочет творить волю Его, тот узнает о сем учении, от Бога ли оно, или я сам от себя говорю. Говорящий сам от себя ищет славы себе, а кто ищет славы пославшему Его, тот истинен, и нет неправды в нем. Не дал ли вам Моисей закона, и никто из вас не поступает по закону? За что ищете убить меня? 아멘». 아멘. 자, 예수님의 대답은, 자, 내가 지금 하는 이 말은 내가 하는 말이 아니고 나를 보내신 분이 주셔서 이걸 주셨기 때문에 내가 하는 거다, 이 말이죠. Что же отвечает им Иисус? Он говорит, что то, чему я учу, исходит не от меня, но от того, кто послал меня. 그러면 예수님은 육적으로는 배운 적이 없지만 그래도 이렇게 글을 알고 말씀을 전할 수 있었던 것은 그 바로 보내신 분, 하나님이 능력을 주셨기 때문인 거죠. То есть, несмотря на то, что Иисус, он нигде не обучался, у него не было образования, несмотря на это, Бог, он дал ему способности и дал силы передавать Божье Слово. 브라빈나? 아멘. 자, Аминь. 그럼 이걸 어떻게 알 수 있느냐라는 겁니다. 이게. Ну и как это можно узнать, как можно убедиться в этом? 사람들이 말이에요. 정말 하나님의 뜻대로 행하려고 노력을 하면 예수님의 그 말씀이 정말 하나님의 뜻인지 아닌지를 알 수 있다는 겁니다. То есть, если бы люди действительно старались жить по Божьей воле, то они бы, наверное, прислушивались бы все-таки к словам Иисуса, не так ли? 그럼 하나님의 뜻을 구하고 하나님의 뜻을 행하는 자들은 어떤 모습인가, 어떤 사람들인가 하는 것이죠. Но и важно тоже понимать, а какие это люди, которые знают и исполняют Божью волю и поступают по Божьей воле. 바로 하나님의 뜻이 기록되어 있는 이 성경을 항상 보고 이 성경을 알려고 노력하는 사람들, 지키려고 하는 사람들입니다. Божья воля, она записана в Слове Библии, и те люди, которые стараются познать Слово Библии и стараются исполнить его, то эти люди действительно могут исполнить Божью волю.
누구냐? 바로 오늘 이렇게 열린 예배에 참석하신 여러분들이죠. 응. И кто эти люди? Конечно же, это вы, кто присутствует на этом открытом служении. 아멘. Аминь. 여러분들 이 시간에 하나님의 뜻을 알아서 그걸 행하고 싶어서 이렇게 예배 드리는 거잖아요. 응? Дорогие верующие, вы же тоже подключились к этому служению в это время для того, чтобы узнать Божью волю, не так ли? 그러니까 이런 여러분들은 이 딱 성경 말씀을 들으면 아, 이게 하나님 뜻이 맞구나, 아니구나, 이제 여러분은 판단할 수 있는 거예요. Поэтому, послушав слово по Библии, вы можете сразу понять, это Божья воля или же это не Божья воля, не так ли? 네, 그러나 이 성경에 관심도 없고 그냥 어떤 자기에게 자기 생각대로만 말하고 자기 하고 싶은 것만 하는 사람들은 이 하나님 말씀을 전해도 이해를 못하게 돼 있습니다. Но те люди, которые преследуют свои цели, которым нет даже интереса до Библии, до Бога, они просто не слышат Божье Слово, так как они все понимают по своим мыслям. 자, 그런데 문제는 뭐냐? 그 당시에는 말이에요. 그들은, 예수님이 함께 했던 그들은 다 하나님을 믿는다고 했고, 또 하나님 말씀을 다 지킨다고 했던 사람들이에요, 사실은. Но на самом деле, в чем была такая проблема, да, 2000 лет назад те люди, которые были в окружении Иисуса, все они верили в Бога, они старались тоже соблюдать Божью волю. 근데 이제 예수님이 보실 때에는 그들이 말씀을 사실 지키지 않고 있다는 겁니다. Но в глазах Иисуса эти люди на самом деле не чтили Божье Слово. 그러니까 그 사람들은 기분이 나쁜 거예요. 자기들은 분명히 말씀대로 이렇게 살아간다고 생각하는데 아니라고 막 예수님이 이렇게 막 심판을 하니까 예수님을 막 죽이려고 하는 겁니다. 이제 잘못됐다고 생각하는 거죠. Поэтому, конечно, им не нравилось, что Иисус их как-то осуждал и пытался их осудить, потому что они думали, что все правильно делают, что они исполняют Божью волю. Поэтому от того, что им было так плохо, от того, что говорил Иисус, они хотели убить его. 자, 그때 이제 또 이어서 봅니다. 20절부터 보니까 당신은 귀신 들렸도다. 누가 당신을 죽이려 합니까? 이렇게 얘기하는 겁니다. Но давайте посмотрим, что далее происходит. В 20 стихе народ, он отвечает Иисусу, да, что не бес ли в тебе, и кто ищет убить тебя. 그러니까 예수님이 하는 말이 내가 한 어떤 일을 행했더니 다 나를 이상하게 여기면서 죽이려 했다는 겁니다. И Иисус отвечает им и говорит, что я сделал одно дело, и все вы дивитесь от этого. 자, 이 일이 뭐냐면 바로 요한복음 5장에 있었던 일이에요. То есть что это за дело, о котором говорит Иисус? Об этом написано в 5 главе Евангелия от Иоанна. 여러분, 그 일이 뭐였죠? 바로 38년 동안 일어나지도 못했던 그 병자를 예수님이 고치셨잖아요. Что это за было дело, которое совершил Иисус? Помните, был больной, который не мог встать в течение 38 лет, но Иисус исцелил его. Так вот, здесь говорится об этом деле. 근데 문제는 그 병을 고친 그날이 안식일이었던 거예요. Была проблема в том, что Иисус исцелил этого больного в день покоя, в день субботний. 그 당시에 사람들은 안식일은 하나님께서 아무것도 하지 마라 해놓으니까 그들은 일을 하지 않았다는 겁니다. И иудеи в то время, так как Бог сказал ничего не делать в 7-й день, в день покоя, иудеи, они ничего не делали, они не работали и не совершали никакого дела в этот день. 근데 예수님은 그 안식일을 지키지 않고 그 사람을 살려가지고 그 사람이 이렇게 깔고 있던 자리가 있었어요. 돗자리 이렇게. 그거를 들고 이제 가게 했단 말이에요. 들고 집으로 돌아가게 했단 말이죠. Но Иисус, он, получается, не соблюл этот день покоя, день субботы. И что он сделал? Он исцелил больного, и этот больной, он взял свою постель и пошел домой. 그 사건이
그들이 생각할 때는, 그 유대인들이 생각할 때는 예수님이 안식일을 지키지 않는 이제 불법, 법을 어겼다 이렇게 생각한 겁니다. И иудеи тогда думали, что Иисус тем самым он нарушил закон, не соблюл его. 그러나 사실은 여러분, 예수님은 그 법을 어긴 것이 아니고, 그러니까 성경의 이 하나님의 법을 어긴 것이 아니라 그 사람들이 만들어 놓은 어떤 전통, 자기들이 만들어 놓은 어떤 그런 법이 있어요. 그걸 이제 어긴 것이었던 겁니다. Но на самом деле Иисус не нарушал ничего, но что он сделал, он, можно сказать, нарушил их традиции, их собственные законы и их собственные правила. 그러니까 원래 하나님의 말씀이 있는데 이 사람들은 그 말씀대로 지킨 것이 아니라 그 말씀을 가지고 자기들 생각대로 해석을 해가지고 자기들이 또 추가로 만든 그런 기준들이 있었던 거예요. То есть же чистое Божье Слово, но что они делали? Они брали это Слово и смешивали его со своими мыслями, то есть по-своему начинали толковать это Слово, и у них был собственный критерий, как нужно соблюдать Божий закон. 자, 이런 부분들을 예수님은 아셨고 그런 문제점들을 그들에게 이제 정확하게 항상 이제 말씀을 했던 거예요. Иисус, он знал об этом, и он четко указывал на все то, что они делали. 자, 22절부터 우리 24절 읽어봅니다. И давайте прочитаем с 22 по 24 стихи. С 22 по 24 стихи. «Моисей дал вам обрезание, хотя оно и не от Моисея, но от отцов, и в субботу вы обрезываете человека. Если в субботу принимает человек обрезание, чтобы не был нарушен закон Моисеев, на меня ли негодуете за то, что я всего человека исцелил в субботу? Не судите по наружности, но судите судом праведным. Аминь». 아멘. 자, 모세의 율법을 얘기하면서 자, 모세가 모세 때 만들어진 그 율법에도 안식일이 되어도 그때 어떤 법을 지키기 위해서 할례를 했었다는 겁니다. То есть Иисус, он приводит в пример закон Моисея и говорит о том, что в субботу не обрезывайте человека. 여러분, 이 할례는 아들이 태어나면, 남자가 태어나면 8일 안에 꼭 이걸 지켜야 되는 법이 있거든요. То есть когда рождается сын, обычно в течение 8 дней ему нужно сделать обрезание. Это был закон такой. 자, 이런 부분에 대해서는 오늘 또 이렇게 오늘 이 시간 자세하게 할 수는 없고 저희 교회에서 하는 이제 성경 교육 프로그램에서는 이런 부분도 자세히 이제 교육을 해드립니다. Сейчас, конечно, все в подробностях я не могу объяснить, но та программа обучения, которая предоставляет наша церковь, именно там очень подробно рассказывается об этом. 여러분, 지금은 우리가 이런 뭐 할례 같은 거 안 하고 지금은 뭐 세례 같은 거 있죠. 세례 들어갔죠. Но сейчас никто не занимается обрезанием, так ведь обычно только вот крестят людей. 뭐 어떤 교회는 세례하면 완전히 사람이 물속에 완전히 들어갔다가 나오는 경우도 있고 또 물을 머리에만 조금 이렇게 바르는 경우도 있고 막 그래요. Но в какой-то церкви человека полностью опускают в воду, а в какой-то церкви только лишь окропляют водой, да, помазывают его так водой. 이게 세례는 무슨 의미가 있는지, 이게 그럼 어떻게 세례를 받아야지 정확하게 성경대로 받는 것인지 이런 것도 우리는 알아야 되거든요. Но и что вообще является значением крещения, что это такое и каким образом нужно его получать, мы тоже должны знать это все по Библии. 자, 이제 그거는 이제 다음에 하기로 하고, 예수님 여기 말씀을 보니까 안식일에도 사람을 이렇게 할례를 받는데 내가 그 안식일에 사람을 고쳐준 것, 이렇게 병을 고쳐준 것이 뭐가 잘못된 것이냐 이 말입니다. Но об этом мы позже тоже поговорим. Здесь Иисус говорит, что в субботу человек также принимает обрезание, чтобы не был нарушен закон Моисеев. Тогда почему вы негодуете за то, что я исцелил человека в субботу? 그러면서 이제 24절에 중요한 얘기를 하죠. 너희들이 외모를 보고 판단하지 말고, 그러니까 외적인 모습으로 판단하지 말고 공의롭게 판단하라. 이건 뭐예요? 하나님의 말씀을 기준으로 판단을 하라 이 말입니다.
Но очень важные слова говорит им Иисус в 24 стихе, чтобы они не судили по наружности, по внешности, но судили судом праведным, то есть судили по Божьему Слову. 음. 그러니까 예수님은 그들의 생각을 정확하게 알고 이 얘기를 하신 거거든요. Иисус очень ясно и четко знал, о чем думают эти люди, поэтому сказал такие слова. 그들은 예수님의 그 외모를 봤던 겁니다. 외적인 것을. Они смотрели на Иисуса и больше обращали внимание на его внешность. 보니까 태어난 것도 아주 가난한 시골에서 태어났죠. То есть, во-первых, он родился в очень бедной деревне 그 공부도 제대로 안 했죠. 배우지도 못했죠. и даже не мог нормально обучиться чему-то, он был без образования. 그리고 그 외모, 그 얼굴도 그렇게 막 이렇게 사람들이 좋아할 만한 그런 모습이 아니었다 그래요, 성경에. Ну и внешность тоже у него не была такая прям красивая, и об этом в Библии тоже говорится. 여기 이제 뭐 사진이나 이런 영화에는 막 예수님 아주 막 너무 멋있고 막 헤어스타일도 막 웨이브로 이렇게 멋있게 돼 있지만 실제로 성경에는 그렇지가 않습니다. Ну и хоть здесь на картинке Иисус такой очень красивый, статный, и в фильмах всегда его показывают таким красивым, с волнистыми волосами, но на самом деле он не такой. 영화처럼 막 저런 모습이었으면 막 제부치카들이 너무 멋있다, 크러쉬 막 이렇게 좋아했을 거야. Если бы он действительно выглядел, как показывают его в фильмах, то, наверное, все девушки, все женщины, они влюбились бы в Иисуса. 근데 실제로는 그렇지 않았어요. 실제로는. Но на самом деле так не было, так не произошло. 그러니까 외모도 그렇지. 그리고 또 결정적으로 중요한 건 뭐냐면 그 당시에 이렇게 종교 지도자들 그런 사람들을 항상 뭐예요? 반대편에서 핍박하고 막 뭐예요? 반대하고 막 이랬던 사람이었단 말이에요, 예수님이. Да, и внешность у него была не очень. И самое главное, все эти религиозные лидеры, которые тогда правили, да, они, можно сказать, стояли напротив Иисуса на другой стороне и постоянно гнали его, осуждали и противостояли ему. 그러니까 이거 여러 가지 이런 걸 봤을 때 그들이 정말 뭐 좋아할 만한 것, 믿을 만한 것이 별로 없는 거예요. То есть, если посмотреть на все эти факторы, очень тяжело было, поверить в Иисуса. 그러니까 뭐예요, 이제 그 예수님이란 존재가 있는 것 자체가 그들에게 너무 불편한 거예요. 있는 것 자체가. Поэтому сама личность Иисуса, то, что он вообще существовал, для них уже это было таким дискомфортом, неудобством. 왜냐하면 말씀은 너무 맞는 말을 하거든요. 맞는 말을 하죠. 그리고 그분이 하는 일들이 보니까 막 사람들이 좋아하는 일을 하는 겁니다, 이게. Почему? Потому что вроде бы говорил он все очень правильно, все по Божьему Слову, и также все дела, которые он творил, также все это нравилось людям, народу. 보세요. 막 38년 된 병자를 고치죠. 그리고 지난주에 보니까 막 5,000명한테 막 먹을 것을 막 공짜로 주죠. 얼마나 좋겠어요. То есть и больного исцелил, который 38 лет не мог встать, и людям бесплатно раздал еду, накормил целых 5000 людей. 그러니 이제 사람들은 그냥 일반 평범한 사람들은 이수스 막 좋다 이렇게 하지만 그 당시 어떤 지도자들, 높은 사람들 있잖아요. 리더들 이런 사람들은 예수님이 싫었던 겁니다. Поэтому хоть и народ, возможно, кто-то очень так восхвалял Иисуса, и он им нравился, но что касается религиозных лидеров того времени, они ненавидели Иисуса, он им абсолютно не нравился. 자, 우리가 지금 오늘 이제 성경을 통해서 2000년 전에 예수님이 어떤 입장이었는가를 이제 우리가 잠깐 짧게 봤거든요. На сегодня через слово Библии мы немножко рассмотрели, какова была ситуация Иисуса 2000 лет назад. 보면서 예수님이 이렇게 하나님의 일을 하실 때, 하나님의 일을 하실 그때는 이렇게 막 인정받고 뭔가 사람들이 막 믿어서 이렇게 다 쫓아가고 이런 건 아니었구나라는 걸 알 수가 있어요.
И через это все мы можем с вами понять, что, оказывается, хоть Иисус и выполнял, творил Божье дело, люди, они не признавали это все и не верили в Иисуса. 그러나 이제 예수님 말씀하시기를 때가 있다. 그 때가 오면 어떤 정한 때가 오면 그때는 이제 사람들이 나를 이제 인정하게 될 것이다. 이제 이런 겁니다. Однако Иисус говорит, что пока еще не время, но настанет время, когда все признают то, что я сделал, то, что я творил. 그래서 우리는 그 때를 잘 알아야 되는 것이거든요. 때에 대해서. Поэтому мы с вами должны знать это время, когда оно наступит. 자, 우리 이제 이 요한복음 말씀과 관련돼서 몇 가지 성경을 우리 한번 찾아보고 마치겠습니다. И давайте посмотрим несколько еще стихов из Библии, которые связаны с этой главой Евангелия от Иоанна, и на этом закончим. 자, 그 8절에 이제 뭐 아직 때가 차지 아니했다. 예수님이 그랬잖아요. 그 때에 대한 부분을 한번 보죠. Иисус в 8 стихе сказал, что еще не наступило время, но давайте посмотрим чуть-чуть об этом содержании. 여러분 그 전도서 있어요. 구약 성경의 전도서 우리 3장을 한번 보겠습니다. В Ветхом Завете есть книга, которая называется к Екклесиастам. И давайте ее откроем, 3 главу. 우리 3장 보면 1절부터 보면 1절 한번 읽어보세요. Давайте прочитаем 3 главу, 1 стих. Книга Экклесиаста, 3 глава, 1 стих. Страница 667, Ветхий Завет. Экклесиаста, 3 глава, 1 стих. «Всему свое время, и время всякой вещи под небом. Аминь». 네, 모든 세상의 일에는 기간이 있고 또 이룰 때가 있다 얘기하시죠. Здесь сказано, что всему свое время, и все на земле случится в свое время. 그러면서 이제 2절부터 쭉 저기 8절까지 보면 여러 가지 이제 예를 들어 얘기를 해주고 말씀하십니다. И со 2 по 8 стихи также приводится пример, когда наступит это время. 자, 9절부터 우리 11절 한번 읽어봅니다. 9절에서 11절. Но давайте прочитаем с 9 по 11 стихи. С 9 по 11 стихи. «Что польза работающему от того, над чем он трудится? Видел я эту заботу, которую дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражнялись в том. Все соделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца. Аминь». 아멘. 자, 세상의 사람들이 보니까 날마다 수고하는 거예요. 노력하면서 살고 있죠. Если посмотреть на людей в миру, каждый день, да, изо дня в день, они постоянно работают, трудятся. 근데 그렇게 막 고생을 하면서도 이 사람들이 왜 내가 이렇게 살아가야 되는지, 이 나의 끝은 어떻게 되는지를 모르는 거예요, 사람들은. Но даже несмотря на это, они никогда не могут постигнуть до конца, зачем они все это делают, зачем они трудятся. 그런데 이제 11절에 보니까 이 사람들, 하나님께서 이제 모든 것을 지으셨고, 이제 사람도 이제 지으신 거거든요. 창조를 하신 거거든요. В 11 стихе сказано, что все соделал Он, то есть Бог, все творения на земле, все сущее, и также человека сотворил Бог. 그리고 이제 사람들의 마음속에 영원한 것을 항상 사모하는 마음, 원하는 마음을 주셨다는 겁니다. И также сказано, что Бог, Он вложил сердце, вложил в людях мир в их сердце. 원래는 여러분 이 사람이 이렇게 태어나서 뭐 살다가 이렇게 죽는 그런 사람이 아니었죠. 하나님 그렇게 창조한 게 아니었습니다. То есть изначально Бог не создавал человека для того, чтобы он родился и в конце концов умер, не так ли? 왜 사람들이 이렇게 늙고 병들어서 죽게 되는지, 그럼 이게 언제 그럼 이런 문제가 해결되는지 이것을 아는 사람이 없다는 거예요. Ну и почему люди в итоге стареют, почему они заболевают и умирают? Никто на самом деле об этом не знает. 여기 이제 11절에 보면 이게 하나님이 하시는 일인데 이 하시는 일에 대해서 사람들이 알 수 없다는 겁니다.
Почему? Потому что в 11 стихе сказано, что человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала и до конца. 자, 그러니까 이 말씀을 우리가 생각해 보면 2000년 전 예수님 말씀도 이해가 되는 거죠. 예수님도 아직 때가 되지 않았다. 그러니까 이건 예수님만이 그 때를 알고 있는 것이죠. Ну и как 2000 лет назад Иисус говорил, что не наступило время, что оно наступит. И об этом времени знал Иисус, да, что оно наступит, это время. 왜냐하면 예수님만이 하나님으로부터 하나님께 직접 가르침을 받았고 알았기 때문에 배웠기 때문에 아는 것이죠. Почему Иисус знал об этом? Потому что Он лично получил учение от Бога. То есть Он был научен Богом, поэтому знал об этом времени, когда оно наступит. 아, 그럼 우리도 배운다면, 그러니까 하나님께 배운다면 우리도 이제 하나님의 어떤 모든 일의 시작과 끝을 다 알 수 있게 되겠네요. Значит, и мы, если мы будем научены Богом, то тогда мы узнаем все Его дела, которые Он делает от самого начала и до конца. правиль나? 여러분, 지금 이 세상이 앞으로 어떻게 될지, 어떻게 끝날지 여러분 궁금하지 않습니까? Дорогие верующие, вот вам не интересно, как все-таки продолжится этот мир, то есть что будет в будущем и чем все это закончится? 지금도 뭐예요? 전 세계가 지금 코로나 때문에 아직도 지금 너무 힘들게 지금 사람들이 살고 있잖아요. Сейчас все люди страдают из-за коронавируса, да, потому что он распространяется по всей земле. 도대체 이런 재앙은 언제 끝나는 것이고 또 이후에 또 어떤 일이 있게 될까? 이 사람들은 궁금하지만 알 수가 없어요. И люди интересуются этим, им интересно, когда это все закончится, когда закончится, да, этот коронавирус, но они не знают этого. 이게 그러다 보니까 지금 내가 어떻게 살아야 될지 이제 걱정이 되는 겁니다. 지금 내가 어떻게 사는 것이 좋은 방법일까? 이게 고민이 되는 거죠. 앞으로 세상이 어떻게 될지 모르니까. И так как не знают, что будет в будущем в миру происходить, от этого у них появляется переживание на сердце и беспокойство, а что мне делать, как мне жить и что будет дальше. 그러나 여러분 제가 자신 있게 말할 수 있는 것은 여러분들이 열린 교회를 통해서 그리고 앞으로 우리 이 교회에서 저희 열린 교회에서 하는 이 성경 교육을 통해서 여러분들이 모든 것을 다 알 수 있게 해드릴 수 있습니다. Но я могу с уверенностью сказать вам всем, дорогие верующие, что через обучение, через нашу церковь вы сможете познать, что же будет дальше, что будет происходить в этом мире. 2000년 전에는 예수님 보고 저 사람은 배우지를 않았는데 못 배운 사람인데 어떻게 저렇게 잘 가르치지? 말했는데 저희들한테도 그렇게 생각할 수 있잖아요. 아니 어떻게 목사님 그걸 다 가르쳐 준단 말이야? 이 세상에 아는 사람이 아무도 없는데 이렇게 생각할 수 있어요. Как и, наверное, 2000 лет назад люди спрашивали, они смотрели на Иисуса и думали, так он нигде даже не обучался, откуда он знает это Божье Слово. Вы, наверное, тоже смотрите на меня и думаете, где же он обучился, что знает так хорошо это Божье Слово. 그럼 저는 이렇게 대답을 하는 거죠. 우리가 이렇게 여러분에게 전하는 이 말씀은 사람이 만든 지혜로 사람이 이렇게 깨달은 것이 아니라 하나님이 깨닫게 해주신 내용이다. 이렇게 이제 말하는 것입니다. Я всегда отвечаю, что все, чему я учу, всему тому, что я вот рассказываю верующим, это все создано не на основе человеческой мудрости, человеческих знаний, но основано только лишь на Божьей мудрости. 이제 그런 맞는지 안 맞는지는 여러분들이 이제 이 성경을 기준으로 이제 들어보면 이제 여러분이 판단할 수가 있는 것입니다. И так это или не так, вы можете сами проанализировать, как взять критерий, да, это Божье Слово, и проанализировать и рассудить сами. 아멘. 네. Аминь. 그리고 아까 이제 예수님을 막 죽이려 했던 그 가장 큰 이유가 뭐였냐? 안식일에 이제 예수님이 어떤 잘못을 했다. 그것 때문이라고 우리 아까 봤었죠. И также мы с вами рассмотрели содержание, где иудеи хотели убить Иисуса. А самая основная причина, почему они хотели это сделать, так как Иисус совершил исцеление в день субботний, исцелил больного, поэтому они хотели убить его.
그러니까 다시 말하면 율법, 하나님이 주신 율법, 이 법을 예수님이 지키지 않았다라고 그들은 생각하는 겁니다. То есть, что они думали? Они думали, что Иисус, Он не соблюдает, не чтит Божий закон. 자, 그런데 이 성경을 통해서 이 율법이 어떤 의미를 갖고 있는지, 그러니까 율법을 지킨다는 것은 어떤 것인지, 어떤 게 제대로 잘 지키는 것인지 이걸 한번 이제 우리 성경을 통해서 보죠. Но давайте через тоже слово Библии посмотрим, что значит вообще Божий закон, как его нужно чтить, что значит чтить Божий закон. 여러분 성경 로마서 우리 13장을 한번 보죠. Давайте посмотрим послание к римлянам, 13 главу. 로마서 13장 8절에서 우리 10절 읽어봅니다. Прочитаем с 8 по 10 стихи. Послание к римлянам, 13 глава, с 8 по 10 стихи. Страница 200, Новый Завет. «Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон. Ибо заповеди не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не пожелай чужого, и все другие заключаются в всем слове. Люби ближнего твоего, как самого себя. Любовь не делает ближнему зла. Итак, любовь есть исполнение закона». Аминь. 아멘. 자, 여기 보니까 율법이라는 것은 사랑을 하는 것은 곧 율법이 완성이다. 이렇게 얘기하죠. Что здесь говорится, что любовь это и есть исполнение закона. 그러니까 이 말은 뭐냐면 진짜 사랑이 있으면 여러분 사랑이 이루어지면 이런 율법이 필요가 없는 거예요. 하나님의 법이. Что это значит? Что если действительно совершится любовь, исполнится любовь, то тогда не нужен уже этот закон Божий. 여러분 여기 보세요. 뭐 10계명에 뭐 간음하지 말라, 뭐 살인하지 말라, 도적질하지 말라, 뭐 이런 법이 있잖아요. 그죠? Здесь сказано, что есть заповеди, да, 10 заповедей: не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй и так далее. 여러분 왜 이런 율법이 생겼느냐? 사람들을 사랑하지 않고 그 사람들을 막 죽이고 도적질하고 이렇게 하니까 하나님께서 그렇게 하지 못하도록 하려고 법을 주신 거잖아요. То есть почему вообще появился этот закон, почему появились эти заповеди? Потому что люди не любили друг друга, поэтому и убивали, и крали друг у друга, и лжесвидетельствовали. Поэтому Бог, Он дал этот закон людям. 그러면 하나님의 목적은 사람들이 서로 사랑하게 하고 싶은 것이 사랑하는 것이 목적인 것이지 그 법을 만들어서 막 그 법을 반드시 지키게 하고 안 지키면 죽이고 이러려고 하는 게 하나님의 목적이 아니잖아요. То есть в чем была самая основная цель Бога, зачем Он дал этот закон? Для того, чтобы люди научились любить друг друга. То есть Он не давал этот закон для того, чтобы люди чтили его, и кто не соблюдет этот закон, того нужно было убить. То есть не для этого Он этот закон дал людям. 있나? 여러분 이해되세요? Вы понимаете? 그러니까 예수님이 보세요. 그 안식일에 그 병자를 고쳤잖아요. 그 병자를 고친 이유는 사랑하는 마음이 있으니까 고쳐준 거 아닙니까? Иисус, Он в день субботний исцелил больного. Почему Он это сделал? Потому что у Него была эта любовь к этому человеку, поэтому Он его исцелил, не так ли? 아마 여러분들도 똑같이 여러분의 가족이 아프면 그게 어떤 방법으로든 아마 살리려고 할 거 아니겠습니까? Наверное, и вы тоже, дорогие верующие, если у вас, не дай Бог, кто-то в семье заболеет, вы, наверное, тоже захотите всем сердцем спасти этого человека, не так ли? 왜냐하면 사랑하니까, 그죠? Потому что вы любите его. 그래서 여러분 그 사랑이 있으면 결국은 그 사람을 죽이지도 않을 것이고 도적질하지도 않을 것이고, 그러니까 그 율법을 당연히 잘 지킬 것입니다. Поэтому, если в человеке есть эта любовь, то он не будет ни убивать, ни красть и не лжесвидетельствовать, потому что этот закон записан у него на сердце. 나중에는 그 율법 자체가 이제 필요 없는, 그러니까 원래 율법이 없었던 그 처음에 하나님이 창조했던 그 시대로 돌아가는 것이죠. Поэтому в итоге этот закон, в конце концов, он уже будет не нужен, и тогда все вернется в тот образ и то подобие, которое Бог изначально хотел сотворить во всех творениях и в человеке.
예수님은 바로 그런 세상을 하나님이 원하시는 그런 세상을 이제 이루기 위해서 그런 걸 보여주기 위해서 그렇게 행하셨던 거죠. И для того, чтобы исполнить такой мир, чтобы показать его людям, для этого Иисус и творил все эти дела. 그러면 여러분 우리도 이와 같이 예수님처럼 우리가 서로 사랑을 해야 될 것입니다. Но и мы с вами, дорогие верующие, подобно Иисусу, должны любить друг друга. 아멘. Аминь. 네. 우리 서로 한번 보면서 사랑합니다. 이렇게 좀 해줘 보세요. Давайте 사랑합니다. посмотрим друг на друга и скажем: «Я вас люблю». 옆에 사람 있으면 사랑해 이렇게 해주시고. Если рядом с вами есть кто-то, кто sидит с вами, вы тоже ему скажите: «Я тебя люблю». 여러분 이 세상에 사랑이 이루어지면 여러분 지금 같은 전쟁도 없어질 것이고요. 막 서로 막 이렇게 자기 욕심을 이루기 위해서 막 이렇게 서로 속이고 이렇게 싸우고 하는 일이 없어질 것 아니겠습니까? И если в этом мире исполнится истинная любовь, то тогда уже не будет ни войн в этом миру, не будет ненависти друг к другу, не будет алчности, не будет обмана. Разве не так? 아멘. 네. Аминь. 자, 그래서 우리가 이제 마지막으로 판단할 때 우리도 여러분 예수님 말한 것처럼 외모를 보고 판단하지 마시고 이제 하나님의 기준을 가지고 이 말씀의 기준을 가지고 여러분 판단했으면 좋겠습니다. Поэтому, как и мы с вами, как Иисус, тоже давайте не будем судить человека по внешности, но будем судить по Божьему Слову. 우리 성경 이사야서 여러분 이사야라는 성경이 있어요. 거기 11장 우리 1절에서 4절 한번 읽어보죠. И давайте откроем с вами книгу пророка Исаии, 11 главу с 1 по 4 стихи. Исайя, 11 глава, с 1 по 4 стихи. Страница 689, Ветхий Завет. Исайя, 11 глава, с 1 по 4 стихи. Страница 689, Ветхий Завет. «И произойдет отрасль от корня Иисеева, и ветвь произрастет от корня его, и почиет на нем дух Господень, дух премудрости и разума, дух совета и крепости, дух ведения и благочестия. И страхом Господним исполнится, и будет судить не по взгляду очей своих, и не по слуху ушей своих решать дела. Он будет судить бедных по правде, и дела страдальцев земли решать по истине, и жезлом уст своих поразит землю, и духом уст своих убьет нечестивого. Аминь». 아멘. 자, 이 내용은 바로 예수님에 대한 예언입니다. 이게 예수님에 대한 예언. Здесь как раз в этих стихах говорится пророчество об Иисусе. 예수님에게는 하나님의 신, 지혜롭고 재능이 있는 그런 신, 지식이 있는 그런 하나님의 신, 영이 임하게 된다는 겁니다. Здесь сказано, да, о том, что Дух Господень, Он будет в этом человеке, то есть в Иисусе, Дух мудрости и разума и могущества. 하나님의 영을 받았기 때문에 세상에서 이렇게 공부를 하지 않았어도, 배우지 않았어도 그렇게 하나님 말씀을 아주 잘 전할 수가 있는 것입니다. Так как Иисус получил Дух Господень, Божий Дух, поэтому, несмотря на то, что Он нигде не учился, Он мог хорошо передавать Божье Слово. 여러분 세상의 지식은 잘 모를 수 있겠죠. 세상에서 배운 것이 아니기 때문에. 그러나 하나님의 영을 받은 자는 이 하나님 말씀만큼은 최고로 잘 전할 수 있게 되는 것입니다. То есть, возможно, тот человек, который не обучался в миру, он не имеет какие-то знания, которых обучают в миру. Но если такой человек получил Дух Божий, то, конечно, он будет преисполнен этой мудрости и будет очень хорошо знать Божье Слово. 그리고 뭔가 이게 판단을 하고 심판할 때도 이 성경을 기준으로 이제 공의롭게, 정직하게 이제 심판하신다는 거죠. И также и суд он будет производить очень праведно по Божьему Слову. 아멘. 네. Аминь. 그러니까 예수님만 그런 것이 아니라 바로 예수님을 보내신 하나님도 그렇게 항상 심판을 하실 때 공의롭게 이렇게 심판하시는 분이세요.
То есть, как и Иисус, он тоже судил очень справедливо, так и Бог, который отправил Иисуса, он тоже был очень справедливым и является, да, справедливым. 자, 우리 이것만 읽고 마칠게요. 우리 시편, 여러분 9편 한번 가세요. 9편, 9편. И давайте откроем с вами еще один стих, посмотрим 9-й Псалом. 9편 7절에서 8절을 보면 하나님께서 이제 공의롭게 세계를 심판하신다. 만민을 판단하신다. 이런 내용이 있습니다. 한번 보세요. 맞나요? 아니면? Давайте посмотрим 9-й Псалом с 8 по 9 стихи. 9-й Псалом с 8 по 9 стихи. Страница 571, Ветхий Завет. 9-й Псалом с 8 по 9 стихи. «Но Господь пребывает вовек, Он приготовил для суда престол свой, и Он будет судить вселенную по правде, совершит суд над народами по правоте. Аминь». 아멘. 자, 하나님은 지금도 우리 눈에 보이진 않지만 영으로 분명히 지금 계시거든요. И Бог, хоть мы его не видим, да, но он все равно пребывает среди нас. 그리고 이 온 세상을 지금 이 창조하신 세상을 지금도 이렇게 보고 계시는데 하나님이 창조한 영들을 이렇게 다 천사들을 보내서 이렇게 다 살펴보고 계시는 겁니다. И также Бог, он посылает своих ангелов, свои очи, да, и они наблюдают за всем этим миром. 그 보면서 정말 하나님의 뜻대로 행하는 사람이 있는지 또 악한 행위를 하고 있는 사람이 있는지를 하나님은 지금도 이렇게 다 판단하고 계시거든요. И сейчас Бог, он, можно сказать, судит всю вселенную, весь этот мир, и смотрит, кто действительно совершает зло в глазах Бога, а кто совершает добро в глазах Бога. 우리가 지금 이 시대 우리가 하나님이 보실 때에 인정할 수 있는 그런 사람이 우리가 되도록 노력했으면 좋겠습니다. И хотелось бы, чтобы мы с вами, живущие в это время, прикладывали как можно больше усилий и стараний для того, чтобы получить признание от самого Бога. 그 기준을 여러분 어떤 사람들의 말이라든지 세상에서 말하는 그런 어떤 그런 기준으로 판단하지 마시고 하나님의 말씀을 기준으로 우리가 이렇게 변화되었으면 좋겠습니다. И всегда за критерий мы должны брать с вами только лишь Божье Слово, не чьи-то слова людей в этом миру, но только лишь Божье Слово, и анализировать только по Божьему Слову. Тогда мы сможем с вами действительно измениться. 아멘. 네. Аминь. 네. 오늘은 이제 요한복음 이제 7장 24절까지 봤고요. 우리 다음 주에는 또 이어서 이제 보도록 할 것입니다. Сегодня мы с вами рассмотрели 7 главу Евангелия от Иоанна с 1 по 24 стихи, а на следующей неделе рассмотрим оставшееся содержание. 한 일주일 동안도 여러분 영적으로 육적으로 건강하시고 또 다음 주에 우리 만났으면 좋겠습니다. И я желаю вам, дорогие верующие, чтобы в течение всей следующей недели вы были в здравии, как в духовном, так и физическом, и на следующей неделе снова увидимся с вами. 네, 우리 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 오늘도 우리 예배를 받아주셔서 감사드립니다. Господь Бог, мы благодарим Тебя за то, что Ты принял наше служение. 오늘은 요한복음 7장을 통해서 우리가 예수님에 대해서 우리가 보았습니다. Сегодня через Евангелие от Иоанна, 7 главу, мы рассмотрели ту ситуацию, в которой находился Иисус. 예수님께서 하나님의 뜻대로 오셔서 하나님의 뜻대로 역사하셨지만 사람들이 믿지 못하는 것을 보았습니다. Мы увидели, что Иисус, несмотря на то, что Он пришел по Твоей воле и исполнялся по Твоей воле, люди не признали Его и не поверили в Него. 하나님, 우리는 하나님의 보내신 예수님을 이제는 깨닫게 하여 주시옵소서. Но, Господь Бог, мы очень просим, помоги нам, пожалуйста, уразуметь Иисуса, которого Ты отправил. 하나님, 우리가 살고 있는 이 시대에도
하나님께서는 살아계시고 역사하고 계신 것을 저희들 믿습니다. И мы верим, Господь, что Ты пребываешь вовек и до ныне также пребываешь вместе с нами и исполняешь свою работу. 하나님께서 지금 어디에서 어떻게 역사하시는지 우리가 깨달을 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Мы очень просим, Господь, веди нас и дай нам уразуметь, где сегодня Ты пребываешь и где сегодня действуешь и исполняешь свои дела. 어떤 세상의 기준과 나의 생각으로 판단하지 않도록 인도하여 주옵소서. И мы очень просим, не позволь нам анализировать по критерию этого мира и не анализировать по нашим собственным мыслям. 하나님을 기준으로 또 하나님의 말씀을 기준으로 우리가 깨닫고 판단하게 하여 주시옵소서. Но просим, позволь нам уразуметь все только лишь по Твоему Божьему Слову и также думать и анализировать по Твоему Божьему Слову. 하나님 오늘 예배드린 우리 성도들 하나님께서 사랑하시는 줄 믿습니다. Господь Бог, мы верим, что Ты возлюбил каждого верующего, кто находится на этом служении. 천사들을 보내주시어서 일주일 동안도 지켜주시옵소서. Пожалуйста, отправь всем сильных ангелов, чтобы они защищали и оберегали каждого. 감사드리며 예수님의 이름으로 기도드립니다. С благодарностью молились во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘. Давайте повторим Богу славу. 네, 우리 주님 가르쳐 주신 기도 드리겠습니다. Давайте скажем вместе молитву Господню. 하늘에 계신 우리 Отче 아버지여 наш, 이름이 сущий на 거룩히 여김을 небесах, да светится 받으시오며 имя 나라의 Твое, да 마옵시며 이 придет 하늘에서 이룬 Царствие 것 Твое, 같이 да 땅에서도 будет воля 이루어지이다. Твоя и на земле, 오늘날 как на 우리에게 небе. 일용할 양식을 Хлеб наш 주옵시고 насущный 우리가 дай 우리에게 нам на 죄진 сей 자를 день, 사해준 것 и прости 같이 нам 우리 долги 죄를 наши, 사하여 как и мы 주옵시고 прощаем 우리를 시험에 должникам 들게 하지 нашим. И 마옵시고 не веди нас в 다만 악에서 искушение, но 구하소서. избавь нас от 나라와 лукавого, 권세와 ибо 영광이 Твое есть 아버지께 царство, 영원히 и сила, и 있사옵나이다. слава во веки. 아멘. Аминь. Давайте повторим Богу славу. До свидания. С Богом. Еще увидимся. Я люблю вас.